Привет, мои дорогие девчонки, сейчас я хочу вам э, показать и э, показать э, заказик с сайта Bin Это такой скромненький заказик с сайта Bin Все ссылочки я оставлю под низом, под видео. Если вам интересно, то, конечно Сказки же, открывать. Скромненький. Собой. Это вот такая вот резиночка. Ее можно использовать как резиночку. и вот такой вот, можно сказать, браслетик. Ну, не браслетик, но да, можно сказать браслетик. Вот. Вот такая вот резиночка. И браслетик. Короче, два в одном. Вот держится хорошо на волосах, фотографию сделать не смогу, но держится на волосах очень хорошо, даже я бы сказала так, отлично, так что купите, можно купить на базаре, можно купить с этого сайта, там их уже, по-моему, нет, посмотрите, Конечно, это вот шутерство. такие вот бусы. Вам они кажутся какие-то светло-кремовые, но в реале они вот такие вот. Вот. Здесь вот такая вот веревочка. И на нее нанизаны бусики. Можно делать так же, как и браслет. Как-то раз один. Вот, можно делать бусики так же, как же самое и браслет. Вот. Можно вот так <laughs> восьмерочкой. И можно одеть. Ой. А, Это я заказала не себе, а моей подружке на день рождения. У моей подружки. 23 июля, сейчас 21 июля, то есть через два дня я подарю вот такой вот скромненький подарочек, вот, ну он вообще тоже очень классный, удобный и вместительный. Знаете, вот такие вот миленькие две сережки, вот такие ромбики, так, сейчас подождите, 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 я их сейчас соединю, вот, это вот такие вот милые сережечки, ромбики черный с розовым. Они очень классные. Очень вообще такие крутые. На ушах смотрят. Так, сейчас. Ой. Ой, Вот так вот. Но сейчас на меня другие сережки. Камера не видит. Вот. Ну, в общем, вот такие вот сережки. Они мне очень просто очень нравятся. Я заказывала еще тем летом с сайта Бинстайл. Вот. Ну, я их сейчас редко очень ношу, потому что у меня есть другие Это сережки. Вот такие вот сережечки. Сережки. Так, сейчас я их соединю. Вот такие вот сережечки. Вот. Здесь на цветочках камешек, здесь другие камушки и здесь вот такие вот штучки. Вот. То есть круто. На ушах смотрится вот так. Так, сейчас. Тоже очень классные да, сережки. Я, девчоночка показала вам все, что хотела. Сейчас один, 2, три, 4. Было у меня четыре продукции. Это немного, я согласна. Ну, все же, кому нравится, понравилось это видео, то ставьте пальчики вверх, обязательно ком комментарии вниз и обязательно подписывайтесь на мой канал. Я вас всех очень люблю. И до скорых встреч!